Всегда найдутся люди, которые скажут «Ха!». Единороги в космосе – полная чепуха. И твой секретный завод конфетный. И корабли арбузы, и обезьяны блюзы. Все твои фантазии для этих людей – ерунда. Ведь они о таком не мечтают. Совсем никогда. Они не думают, вот бы сейчас очутиться на дискотеке зверей. Крылатые, как птицы. Они мечтают о стульях, диванах, о головных уборах, о золотых и серебряных столовых приборах. Они издыхают всю ночь о какой-то машине, что ездит даже не на тянечке, а на каком-то вонючем бензине. А потом им снятся булки с котлетами, телефоны и зеленые фантики с чужими портретами. Бывают на свете люди, что разучились мечтать. С тобой такого не будет. Но помни, ложась в кровать, зажмурь глаза и начинай мечтать свою мечту. И пусть она растет и вширь, и в высоту. Пусть будет не одна мечта, а целый миллион. И пусть они вопят, визжат, рычат со всех сторон. Пускай пищат и верещат, и пляшут, и поют. Мечта к мечте, мечта с мечтой, мечта внутри мечты. Мечтай за всех, мечтай за тех, кто сдался, кто устал. Похоронил свои мечты, в них верить перестал. Дерзай, дерзай, воображай, мечтай зимой и летом. Ты можешь переделать мир, не забывай об этом. Пусть люди говорят, что ты летаешь в облаках. Уж так устроены мечты, без облаков никак. Пусть говорят, что ты чудак и перепутал вверх и вниз. Ты просто мир перевернул.